Чугунная печь Танго мощностью 7 кВт и эффективностью до 75%. Она идеально подходит для отапливаемых помещений до 140 кубов или с площадью до 70 метров квадратных. Изготовлена из высококачественного чугуна. Печь Танго отличается прочностью и долговечностью. Она способна работать на различных видах твердого топлива, что делает ее универсальным решением для различных потребностей. Глубина печи 36 см. Ширина печи 36 см. Высота печи до дымохода 90 см. Высота ножек 22 см. Высокие ножки обеспечивают безопасность и удобство. Высота дверки 59 см. Высота стекла 38 см. Ширина стекла 22 см. Диагональ стекла 44 см. Глубина топки 29 см. Ширина топки 28 см. Удобные регуляторы под дверцей позволяют точно контролировать подачу воздуха, оптимизируя процесс горения, повышая КПД и снижая выбросы. Система «Чистое стекло» сохраняет превосходный обзор пламени, а герметичная дверца с компактной ручкой надежно защищает от попадания дыма в помещение. Задвижка вторичного воздуха в верхней части топки отвечает за эффективность и эстетику. Она дожигает несгоревшие газы, экономя дрова и направляет поток воздуха вдоль дверцы. Имеет прочную чугунную топку, облицованную шамотным кирпичом, который аккумулирует тепло и защищает конструкцию от высоких температур. Колосниковая решетка в топке обеспечивает равномерный приток воздуха снизу, способствует полному сгоранию дров и удобному сбору золы. Это классическая схема для стабильного горения и эффективного отопления. Расстояние от лицевой части камина до центра дымохода 22 см. Диаметр дымохода 140 мм. Раструб для дымохода – это специальный патрубок на верхней части топки, диаметром 140 мм, куда вставляется первая труба дымохода для надежного соединения. Расстояние от дымохода до левого края печи 11 см. Расстояние от края дымохода до задней части печи 7 см. Расстояние от патрубка дымохода до переднего края камина 15 см. В камине реализовано универсальное подключение дымохода, сверху или сзади, на ваш выбор. Расстояние от заднего патрубка дымохода до верхней части печи 5 см. Расстояние от края патрубка до левой стенки печи 9 см. Расстояние от низа печи до верхнего края дымохода 81 см. Зольник – это выдвижной ящик под колосниковой решеткой для сбора золы и регулировки первичного воздуха. В комплектацию печи входит паспорт, съемная рукоятка зольника, раструб для подключения дымохода.